Да, да. Нет, подождите, никто условия такие не ставил я даже тогда не поняла мне сказали, что мы можем дать вам так но ну, таким образом я как работник этого, этой организации бывший работник, как ветеран труда как и человек с медалью от города нашего заслуженный человек я поговорила и знают, мне, мне сказали что попробуй, потому что смотрите мы занимаемся такой общественной работой которая ну, никим не оплачивается у меня одни старушки мы собираем по 20 гривен у нас в этом офисе холодно, так комната такая, как у вас. Но мы платим почти 400 гривен за тепло, платим и за свет, платим за воду, если мы И платим еще коммунальщикам за какую-то территорию. И у нас реально, понимаете, значит, ну, мы сели с командой и поговорили, нам надо закрыться. И я пришла и посоветовалась с вот, замом. Говорю, вот что нам делать, как вы считаете, извините. Это, говорю, это ну, не наглость же будет. Если Конечно, есть такая возможность, будет. помогите нам. Если нет, значит, ну вы Италии мало, значит, не знаю, что буду работать, но нам надо делать наши дела бабушками, вы знаете, в интернате, у бедного престарелых, на площадках мы делаем для детей, нам чтобы выйти на площадке, ну значит, надо нам там свет подключить, надо какие-то подарочки для детей приготовить, сейчас без меня ничего не дают, хотя мы носим связи с ними, все культурно уважаем, но ничего не могут дать. Поэтому вы меня не обвиняйте, я не хочу не обмануть вас, не обидеть вас, но то, что мы делаем, оно полезно для общества. Вы видели, что мы делаем. Да вот, вам уже пришли в дом престарелых, мы концерт сделали, а потом пошли по этажам, на Пасхи пасочки раздавали. А где деньги брать? Скажите, пожалуйста. Ну, Поэтому, как вы решите, так вы решите. Это на, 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 как говорят, на совести моей. Ну, и а тут ну, на вашем уже решении. Зрозуміло. Ваша позиция зрозуміла, но особисто у меня Все. Если вы знаете, чем мы занимаемся, не знаете, вам пока Знаю. что я ради. Уже не Так что я, если вам не понравится, есть. это моя позиция, я прошу прощения. Но человек, который город строил, двух сел из ну, 25 лет, а потом тут работаю, я имею право, понимаете? Да. Вот и на старости, на негляньте их. Решайте. Отпускаете меня? Да, да, да. да. Спасибо. Спасибо большое. Ты Я могу заплакать тоже. Вопрос, зачем? ну, 10-12 бабушек просто собираются на миссию. Миссия, миссия. Знаешь, что такое миссия? Да. Ходили в церковь, лучше свечку Богу ставили, домолились. А молятся. Из по то а, моля. да. я там, просто, там. я просто, знаете, как тут сфиль, неуважение. Сфиль это еврейского народа. Да. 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 Я не мог сказать, я евреев не могу обидеть. Вопрос, а давно ну, они арендуют это помещение? Дело тут вопрос не в этом. Смотрите, да, да, смотрите, вопрос, смотрите, вопрос не в этом. Она пришла на прошлой комиссии три недели назад. Она была. Она пришла. Мы поговорили. Да, согласно сколько? 200 рублей. Да, Таня, определились. 200 рублей. Да, хорошо. Саша, ты тогда говорил, придет, будет просить гривни. Ну давайте гривну дадим. Ну, в 2005 году им а, не Ну я ж говорю, 2005 году була основа, 65 гривень, ну плюс ПДВ. Ну хай воно 100 гривен нараховывает. <планировали. планировали> И платили, а потом одну гривень попробовала. <планировано> Конечно, хорошо. Ну а на сегодняшний, а на день ему гривень 200, да? Вот я предлагаю проводить. Ну, просто голосового. Продавцовый... Да, просто голосового. Сейчас, Таня президент, что раньше не платили, а да, потом на, на, на перешли, да? Конечно, потом же методику приняли. Саня, этот самый, а, Вы и она стали на гривне платить. Дело в том, что была замовленная, действительно они говорили, что если коммунальное платите, аренду платите, все мы вам даем все уже в аренду. Хорошо. Теперь она приходит, просит пилить. Она говорила, я буду платить аренду, буду платить и коммунальные, все без проблем. Ну подожди, ну коммунального она платит, там ей никто не дает пилить, никто. Все. За воду платы никто не дает. Что-то сейчас, Лавочка, а кто такая за государство? Кто за надание пилы в размере 1 гривна в для миссии своей? Кто против? Кто отримался? А Коля не квас, не квас. Нет, я не успею. Да ладно, не надо косить. Он подумал, как евреи. Он еще долго. Так, еще что-то. По одному вышиваем по спилке? Да, да одному по одному, спилкой по одному. По одному, Володя? Таких еще не встречал. Бородатенький. Это у нас спилка кинематографический. Кинематографический. Вот есть у нас, да? А какой у нас? Кинематографический украинский. Лужпы 2. Лужпы 42. Кто из Собраться. Внизу сам точно. Это Так, тут питання, що для результатів проведення перевірки спілок, а саме Сумська обласна організація киносмит, финансово спилки, кінематографист України по 42, с рубля получила 86,52 метра квадратный. Щодо стосунок провинки. Кто правда, доказательство? Кто правда? в правда? Кто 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 как давно вы арендуете это помещение? Мы не арендуем это помещение. Я вам уже отвечал. Вы не арендуете. В смысле? Оно находится в Крестовании. Оно находится в Крестовании. И всех спилок тоже одинаково. Я, кроме всего прочего, глава творчества. Рады творчества спилок с Ну, если вы смотрите за этим помещением, то, в принципе, не должны были терминологии. Должны были убрать эту вывеску, чтобы она не мешала, и повесить вывеску Спилка кино. Она свете, находится на балконах второго этажа. Я никакого отношения к этим балконам не имею. Ну скажи, давайте не лукавить. Вы оказываете после. Ну, это не наша вывеска. Ну как это не ваша вывеска? Все ходят в ваш салон, фотографироваться, все ездят. Это не наша вывеска. Ну так же не бывает. Мы же все случайно, все живем в этом городе, все все знаем. Зачем вы сейчас обманываете комиссию? Ну зачем? Мы не занимаемся этой деятельностью. Да, Зач, ну скажи. Это дурак, наверное. Так. Я проще объясню, вы, если, вот у вас есть документы, есть документы, у вас документы, с какого-то определенного мета там была субаренда, этих людей уже даже в сумах нету. Я могу О, а там я в, могу висит, вопрос. вы же видели, там старая вывеска, она уже выцвела, она уже там просто уже в негодность пришла. В этом плане. Ну, это не просто вижу, цель. Не вижу, его не уже не нету да. с 2005 или -го 200 -го года. А в каком? А почему он ну, там? Оно, ну, по-моему, там на ближайшее виде. Ну, крыльцо, вывеска та же самая. Это на Но, к сожалению, к крыльцу, крыльцу еще руки не дошли. А вывеску, если уже принципиально так вопрос стоит, мы его снимем в ближайшее время. Просто это стоит просто больших денег. А творческая мастерская, мы там творческая мастерская, так она как есть, так она и была и будет. Сколько вы квадраты используете реально? Мы заходили законно от пустые стояли. полностью. А это помили. По почему? Подождите. Почему? Вы пришли когда? Когда нету ни заседания, ни национальной спилки. Вы пришли, когда не заседает. <remplir> подождите, подождите. Ну продвольर. вы же спросили, задали а, да, вопрос. Можете пригласить, пригласить. У вас есть сегодня 6 часов всех депутатов ну, не, приходите. на сайте Мирского рады, есть адреса письменно можно написать и пригласить. Приходите на сегодня в 18.00 заседание областного фотоклуба «Импульс». Пожалуйста, я вас сегодня приглашаю. А что фотоклуб? Мы сейчас фотоклуб не рассматриваем, мы рассматриваем а это спил... единая спил... система. А это на... единая система. На, на, на базе национальной фото, фотоклуб... фотоспилки э, есть фотоклуб «Импульс» и фотоклуб «Позитив». тут же тоже не Пожалуйста, там были жалобы жильцов по поводу вот этого запаха химии и Я же вам еще раз акцентирую внимание. До 2008 года там было, у вас арендовало. Прочитайте, пожалуйста, документы. Которые уже нету уже. Которые переданными коммунальными гранатами, считаем, в саиш там. Вы же там в лаборатории не видели.

Конечно. Отдали Валерию Павловичу. В казну. Какому в... Еще договор же, извини, со второго года. Так там страховка нет. на год. Да. Страховка на год, да, ну, Она продлевается автоматически. Так покажите мне. Пожалуйста. Ну я с собой же не брал этих вещей. А, не Договора я взял. Коммунальные все услуги платят. Нет, с небольшими нет, задержками откровенно говоря, Вопросы у кого-то есть?

Ну, надо школу, будет потом принять. Вы же, уже естественно. Я взял тоже в Вообще мне сказали, что... Можно еще вопрос? Пожалуйста. Я слышу, тут фотостудия и все остальное. Друзья, пожалуйста, вы прекрасно понимаете, сколько... Э, э, Во-первых, если вы рассматривали помещение, э, там, мы, к сожалению, мы не занимаемся, выращиваем э, молодой человек. Я вас помню, вы приходили, кто-то вас там фотографировал. Я вас фотографировал лично. Ну я не скажу повторюсь. Вот, вот э, с того и спрашивайте. То есть не надо акцентировать. Значит, послушайте, Подождите, послушайте, я, послушайте я же... Послушайте сюда. Вы пришли на комиссию, вы задали себе тон этой комиссии сейчас такой. Нет, я не тон. Уже... Я просто, вы, послушайте. я... Послушайте. А его могли запомнить, потому что вы он вкористува... личность, которую Подождите. постоянно... входит в коррестувании. У вас находится в уровне, помещение да. в коррестувании, которое у спилки. Мы сейчас рассматриваем целевое использование этого помещения. Использовали как спилка или для коммерческих целей. Еще раз, та проверка, которая у вас называется. Вы сказали, мы поняли вашу позицию. Ну вот приходить на комиссию с таким, знаете, знаешь, позицией. Гонор. Что, вы у города взяли бесплатное помещение, не плача аренду. Ну, подождите, гонор. первых гонора, кто не проявляет, вы же задали вопрос, а я вам просто отвечаю. Если вы хотите функционально, надо приходить, когда у нас конкретно проводится заседание. Вы, вы же поймите, у нас не... Вот вы два раза Вадим, приезжали, помещение два было два закрыто. Раза, да, смотрите, можно один вопрос, Вадим? Вы можете сказать об основных направлениях работы в вашей спинки? Я называю. Перестану называете... фестиваль, который в Сумах родился, в Сумах проводится. Не, не, я вы... называю. Вы, вы задали не, вопрос, не, не, я вам Я отвечу. имею в виду, нас интересует использование помещения в контексте помещения. В контексте помещения мы используется как творческое мастерство. То строят согласно договору. С ну, творческая а творческая мастерская это павильоны. Павильоны для съемок. А люди. У Может, меня 26 человек. Мы должны где-то встречаться. Мы сейчас закончили программу для города с Красным Крестом. И она пойдет сейчас по школам, буквально через неделю. По первой помощи. Я к своему стыду не умел даже оказывать вещь. Или вы, вы для, для использования в павильонах. То есть непосредственно что вы там делаете? Фотографируете? И, и снимаете кино? Снимаете кино. Снимаете кино. А, заседание. Подожди. Прежде <постив> всего сейчас заседание. Потому что мы собираемся четыре раза фотоклубом и ми минимум один раз в месяц это заседание областной. Спилки задачи вообще какие? Товарищи, мы, мы за 2014, 2012 год провели 86 заходов по городу, Сумской области и Украине. Вы, про, вы про, постоянно видите, центральная городская библиотека, выставки постоянно наши, в э, СМУЗе постоянно наши выставки, плюс э, галереи по городу. Вы же недавно вот проверяла, юстиция, да, юстиция да, да. самая, вы что самая деятельная организация, да. это национальная спирка по художникам. Да вы поймите, юстиция это проверяет вас законодательного по документам. Мы проверяем согласно использованию помещения. Вот вы сразу... Вы два раза приходили, вот мне девушка перезванила и возмущалась. Почему то там никого нету? Два раза вот вы приезжала комиссия, и у нас там никого не за... Нам там сидеть. Нет. Мы там конкретно бываем, Я когда, когда говорю, нужно. Это. Было. Пожалуйста, ну, мы должны... ну, принцип вашей работы именно в контексте этого помещения. Вы там, я так понял, что у вас там есть как это бы э, ваши мастерские, где вы фотографируете? Вопрос такой: у вас есть какие-то ходатайственные письма на сегодня? Это, например, областной державной администрации видела культуры, если вы с ними спи это, або нашей московские рады видела культуры, або, а например. Там, где фото у нас, как его, там, где дяденка -а -а. находится. А -а -а. Ну, конечно, мы от всех требуем такие, а -а -а. если вы работаете, ваша работа есть, с кем вы себе это а должны быть ходатайствующие письма. Первое, мы закрыты законом Украины про творческие сплаки. вот закон есть, так? Кроме этого, постановленные Верховной Рады, более того, мы финансируемся из державного бюджета.

Документы. Вы чуть-чуть да, да, понимаете, а вы думаете, что город а, обязан. Да, ну, вот чуть-чуть измените и направление. На и город поставить. ничем не обязан. Документы. Не давать Документы. ни помещений. Документы. Вы слышите? Да, да. я говорю я еще провожу. содействовать. Как максимум. Но не надо. Содействовать. Возьмите содействовать. А содействие а может быть разным. Нет. Хорошо, спасибо. А можно вопрос? Да. построил Кабинета Министра про творческие спилки. И здесь есть пункт о приватизации этих помещений наших по остаточной стоимости. Это возможно или нет? Я сразу так зале... оно же не ваше, ребят. Я обращаюсь конкретно. Оно же конкретно не ваше. Я еще раз, если по приватизации, если, если... кинематография, да не... спилка, союза, кинематографистов, там, где у вас есть власть. Вот там, пожалуйста, занимайтесь. А это территориальная громада. Каким боком оно должно быть к спинкам? И постановок админа не есть законом Украины. Я задаю конкретный вопрос. А я... мы вам конкретно сейчас... ответили. Сейчас запечатляем вопрос. Значит, надо, но... так, ну, все, у нас Парк вопросов по на мне нету базе, больше. Спасибо Вы, пожалуйста, принесите договор на страховку. Нет. Договор, договор на обслуживание. И я посмотрю, сколько вы Договор обслуживания с ЖКХ. Ну я покажу, С... откуда вам. Я покажу. Спасибо, спасибо. Не, я прошу прощения, извиняюсь. Когда арендуют? Спортивное или еще что-то? Мы берем рекомендации? Они считают, что... Да, они же... Это приватизация. Все. Ну, у меня... У меня предложение. Он сказал. Нет, конечно. Ну, он же хочет. Дают, наверное, по часовому павильону. У меня предложение. У меня предложение. Давайте, предложение предложение. Если я думаю, ну, как бы я слабоват божевство. немножко, боженство немножко не да, э, Ты э, и Коммайно пересмотреть полностью все документы. Я думаю, там несоответствие. И Поставить да, расстав, да поставить это решение и, сессии должно быть, да? ну, конечно. Корестование. Я тебе скажу, рисун. это, это, очень, очень вопрос будет. Ну, давайте Ваня. Не, ну... Точно так, ну давайте так, если честно говорить. У нас телевизор два. Ну, так сейчас он Сидят, да. висят эти да. пиджаки. Так, и... так да, примечение да. вообще. Убедили. Да, люди ну, в аренду заходить, чтобы в месяц. Нет, ну, как... по плану. Все, остальное никто ничего не рубит. Василий, на, на треть люди готовы платить арендную плату в городу, теряют управление, сколько денег за да. вот, да, ну, это. Вот, вот ты умный. Ну, Я, я этим вопросом плотно занимался тогда. И что, на чем Очень заставили. тяжело. Очень тяжело. Там на всех же. Ж. Отобрали. А, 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 вы, от, не, что, нет, единственное, ошиб... что я добился, отобрали кусок. А сдали Дали не, ну то есть сессия не приняла как бы это, правильно понимаю, не поддержала? Ну надо выносить ответ. Да. выносить надо здесь и, и тут. Да. Тут же, же понимаешь, нужно про, для и того, чтобы выносить, говорить, надо что провести работу, что -то они не, не мы хорошо, кто-то выехать за мной, а раз два, раз, два, раз, два. Да. а системно. Система. Нет, да. раз за два-три больше. Что в каком состоянии Система, система, система есть. Да. Тихо от шост там. Вот да, да. а да, что там да. ну, а, э, Значит, по этому, по этому, вопросу по УШПУ 42. Баженко, ответственный от комиссии. Э, Таня, назначили, три кто три там три этот самый, полностью пересмотрели, полностью все, нарушений там миллион, страховок нету, того нету, готовим документы а, 100%. и давай до свидания. Там же деньги надо было. По страховке вот туда глядишь, нет, да, и скажешь, что, искаешь, что ну, да, до я, до я. Пересмотрели, так надо вызвать последующую на комиссию. Yeah. А потом еще раз проверить, чтобы это не было один такой. Yeah, да, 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 начинаем разговор. процедуру, конечно. Потому что э, Должен я быть вам хочу сказать, э, мы выходим, мы выходим э, с этого помещения, Вадик набирает номер телефона, и по этому номеру телефона говорят, да, фотосессия, фотосессия тысячу гривен. Ты Что тебе? Вот не ложилка. Нет, ну, Я... Если Я... за счет Я... семьи он пользуется...